Когда были бои за Херсон, э, наши ребята противотанковым оружием сбили самолетик. Это свидетельствовал и комбриг 57-й бригады об этом и так далее. И когда приехали американцы, которым начали это рассказывать, они говорят, так это же невозможно, не ну это, его, это, да, это да. Не, такого не может быть. И мы стоим, и мы говорим, вы понимаете, у нас есть две проблемы. Первая, мы не считаем инструкцию, и вторая, никто не знает английского языка. Поэтому, если самолетики летают, пацаны пытаются гатить по нем из всего, что только может быть. И вот так просто совпало. Один случай из миллиона, это совпало, это действительно было подтверждено, об этом писали тогда перед освобождением Херсона по сути дела все каналы-миллионники, свидетельство было Камбрига 57-й бригады и так далее. То есть мы... Иногда, мы воюем, ну, грубо говоря, мы пытаемся использовать все, что есть, и из ничего сделать конфетку.